Привет! Подпевай со мной. Куда сегодня еду я? Большой-большой секрет. И отгадать помогут вам все мои друзья. И я. Вот лисонька, она мила и краше всех друзей. Поможешь, лисонька, отгадать, куда мы едем? Конечно. Давай лови скорей предметы, будем собирать. Ведь эти вещи должны вмиг помочь нам отгадать. А вы уже догадались, куда я еду? Куда сегодня еду я? Большой-большой секрет. И отгадать помогут вам все мои друзья. И я. Вот кротик на носу очки, он мудрый карапуз. Поможешь, кротик, отгадать, куда мы едем? Да. Давай лови скорей предметы, будем собирать. Ведь эти вещи должны вмиг помочь нам отгадать. А вы уже догадались, куда я еду? Куда сегодня еду я? Большой-большой секрет. И отгадать помогут вам все мои друзья. И я. А вот и Мишка озорной, он не привык скучать. Поможешь, Мишка, отгадать, куда мы едем? Давай лови скорей предметы, будем собирать. Ведь эти вещи должны вмиг помочь нам отгадать. А вы уже догадались, куда я еду? Куда сегодня еду я? Большой-большой секрет. И отгадать помогут вам все мои друзья. И я. А вот и наш енот-малыш, он миленький такой. Поможешь, енотик, отгадать, куда мы едем? В Умефа. Давай лови скорей предметы, будем собирать. Ведь эти вещи должны вмиг помочь нам отгадать. Может, вы уже догадались, куда я еду? Куда сегодня еду я? Большой-большой секрет. И отгадать помогут вам все мои друзья. И я. Вот белочка, она умна и бантик на боку. Поможешь, белочка, отгадать, куда мы едем? Конечно, да. Давай лови скорей предметы, будем собирать. Ведь эти вещи должны вмиг помочь нам отгадать. Ну что, пора раскрыть секрет. Или вы сами догадались, куда мы едем? Всем пока! Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Выбери видео, которое хочешь смотреть дальше. Спасибо, что смотришь наши видео и ставишь лайки.